Здравствуйте! В эфире Канашской студии телевидения «Вести недели». В студии Олеся Григорьева. В Канаше открылся очередной центр здоровья. После капитального ремонта распахнуло свои двери отделение Республиканской стоматологической поликлиники. По словам министра здравоохранения Чувашии, на реконструкцию и техническое переоснащение отделения было потрачено порядка 26 миллионов рублей. Здесь я уверен, что эта поликлиника станет как межтерриториальный центр. И то, что в свое время было принято централизация стоматологических служб, это Алатырь, Шумерль и Канаш. Вот сегодня мы находимся в городе Канаш, открываем вот этот филиал, когда пришла Республиканская стоматологическая поликлиника со своими технологиями, со своими врачами. Уровень врачей, естественно, совсем другой здесь сегодня, и технологии другие. Жители города Канаша, Канашского района, но и как межтерриториальный Янтиково и Бреси в перспективе смогут, не выезжая за пределы, скажем так, района, не уезжая в город Чебоксары, получать высокотехнологическую стоматологическую помощь. Это здорово. И взрослые, и дети. В торжественной церемонии открытия также приняли участие председатель Госсовета Валерий Филимонов, главный врач Республиканской стоматологической больницы, Вячеслав Бычков, заместитель главы администрации Дмитрий Байгулов. Обновленная стоматологическая поликлиника расположилась по адресу улица Карла Маркса, дом 9. Просторные светлые помещения оснащены современным оборудованием, но главное – модернизирована сама система оказания стоматологических услуг. Здесь размещены основные лечебные подразделения – терапевтическая и хирургическая стоматология, ортопедия, отделение для детей и для взрослых, физиотерапевтические кабинеты. В случае необходимости в отделении имеется рентгеновский аппарат, и сведения непосредственно передаются на компьютер лечащего врача, а далее сохранятся в архиве. Сейчас новшество – это рентгеновские снимки. Появились прямо в здании, делают снимки, и прямо на компьютере все это можно смотреть, не выходя из кабинета. Набираешь пациента, если вчера был пациент вчерашний, можно сегодняшний. И прямо здесь же смотришь, снимки не теряются, да, и быстро, и пациента никуда гонять не надо. Централизованная стерилизационная отвечает современным санитарным нормам. Инструменты, попадая сюда, проходят все циклы обработки и выдается из строго отведенного блока. Таким образом, использованный инструмент никогда не пересечется с чистым. Полностью обеспечивается инфекционной безопасностью. Сушка и упаковка, и правильные пакеты. И в течение года спокойно хранится в стерильном состоянии. Зуботехническая лаборатория и все помещения административных служб расположены в здании напротив. В ходе капитального ремонта был создан вентилируемый фасад, сформирована новая входная группа с подъемным устройством для маломобильных групп населения. Перепланированы все внутренние помещения. Кроме этого, планируется ввести другие новшества. Уже практикуется не только в Канаше, в Алатыре, в Шумеле, в других филиалах, где выезжают высококвалифицированные чебоксарские специалисты непосредственно в город вахтовым методом. Они там живут по месяц-два. И жители этих городов, они получают высококвалифицированную помощь, не выезжая за территорию своего города, прямо непосредственно у себя дома. Отделение рассчитано где-то на 100 посещений в смену. Детское отделение сейчас у нас состоит из двух блоков. Это терапевтический блок, где на 3 кресла, у нас там работает 3 врача, и блок ортодонтии. Ортодонт у нас приезжает из Чебоксар, он работает не каждый день, по пятницам приезжает, но потребность в ортодонтической помощи в Канаше большая. И желательно, конечно, мы будем ставить вопрос о том, чтобы или он работал более длительный срок, и, конечно, надо готовить своего ортодонта, чтобы непосредственно был у нас в городе свой ортодонт. Как и во всех других структурных подразделениях, организована работа открытой регистратуры. Реализуются все сервисы электронного здравоохранения. Проведенная реконструкция помещений значительно улучшила логистику движения пациентов. Новоселью рады и сами работники. У нас новая поликлиника, такая большая, светлая. С 7 утра талончики даем, и электронная регистратура есть. Обновленная стоматологическая поликлиника находится в самом центре города. Это очень удобно для жителей, отмечают пациенты. Мы в детском отделении были. Там очень красиво сделано. Развлекательные какие-то там придумали, игрушечки. Очень молодцы, конечно. И сюда пришли, это уже взрослые. Вообще нравится. И врачи здесь очень хорошие, знаете, здесь специалисты у нас. Вот я была в детском отделении, там врач Батрудинова, очень хорошая, мне понравилась она. Она как общается с детьми, она объяснит, как будто со своим ребенком разговаривает. Мне очень она понравилась, эта врач.
И здесь, сами видите, ребенок сидит, не плачет. Житель Янтиковского района поблагодарил специалистов за хорошую работу. Врачи хорошо очень принимают, добродушно. Да, хорошо. Как будто мы 30 лет знали друг друга. Но если вам нравится, значит все хорошо. Всем думаю, что нравится. Всем понравится, да? Все, наверное, потянутся после этого. На сегодняшний день в штате числится 45 работников. Руководитель надеется, что в обновленных условиях готовы работать и молодые специалисты. Ирина Константинова, Павел Шевченко, Павел Павлов. Вести недели. Мамин день в центре внимания. Международный женский праздник отметили во всех учреждениях культуры и образования города Канаша. Мы посетили дворец, куда пригласили активных матерей. Мама – главный человек в жизни ребенка. Даже становясь взрослыми, мы нуждаемся в ласке и тепле своих родителей. Большое внимание в каждой семье это уделяется матери. Это хранительницы очага, домашнего тепла, домашнего уюта. Я более чем уверен, что здесь сидящие наши милые мамы и будущие мамы, и бабушки могут с смелостью сказать, что действительно наша семья, дружная семья города Канаша. История Международного женского дня своими корнями уходит в далекий 1901 год. 8 марта того года американские домохозяйки заполнили улицы Чикаго с перевернутыми вверх дном кастрюлями и тазами. Тем самым хотели привлечь внимание общества и властей. Уравнение политических прав, уважение к себе, возможность работать на производстве и служить в армии рядом с мужчинами – одни из главных требований. В России женский день впервые отметили в Петербурге 2 марта 1913 года. И сегодня он является красным днем календаря. Чем хорош этот праздник? Во-первых, он приходит у нас первыми днями весны. Сегодня и погода нас радует, и вот хочется, чтобы вот то весеннее настроение, те весенние цветы, к которым мы привыкли, это тюльпаны, это мимозы, все-таки после долгой зимы, холодной зимы, согрели ваши сердца, и хочется, чтобы вы были любимы, сами любили. Всем здоровья, счастья, благополучия, удачи вам во всем, пусть вам всегда везет. Охрана семьи, матерей и детей – одна из приоритетных направлений развития государства. На сегодняшний день Институт матери в Российской Федерации, в том числе и в Чувашской Республике, достаточно очень хорошо поддерживается. На сегодняшний день можно сказать, что за рождение первого ребенка, второго, третьего ребенка и последующих государство очень сильно помогает молодым семьям, подрастающим семьям, которые должны сложиться. Институт семьи у нас в Чувашской Республике – это особенность, это традиции. Семья в Чувашской Республике – это оплот, это очаг того, что будут сохраняться традиции, будет чествоваться все национальные достояния. В 2018-м семьи Канаша начали получать дополнительные пособия в помощь мамам и папам. Продлена программа действия материнского сертификата. Программа эта должна была завершиться 31 декабря 2018 года, но ее продлили по 31 декабря 2021 года. И, кроме того, были внесены изменения в процесс распоряжения средствами сертификата. Если средства можно было направить на улучшение жилищных условий, на обучение детей, на накопительную часть пенсии мамы, на средства, на определенные средства реабилитации детей-инвалидов, проживающих в семьях, то с 1 января 2018 года внесены изменения, и за счет средств материнского капитала при рождении второго ребенка можно получить пособие. Это касается семей, у кого совокупный доход на каждого члена семьи не превышает 13 995 рублей. Таковые у нас в городе есть. У нас родилось около 40 вторых детей в семьях. 5 семей решили воспользоваться этим правом и подали документы на получение этого детского пособия.
8 марта – особый праздник. День, когда раскрываются сердца и души. Мужчины штурмом берут цветочные магазины, балуют своих дам вниманием и подарками. Олеся Григорьева, Павел Шевченко, Павел Павлов. Дворец культуры. Соблюдать правила дорожного движения необходимо везде и всегда. За этим строго следят инспекторы ГИБДД. Но в Международный женский день у блюстителей правопорядка была и другая, не менее ответственная миссия. Подробности в материале Ирины Константиновой. Взмах жезла сотрудника ГИБДД машины с автолите паркуется у обочины. И вместо проверки документов улыбчивый инспектор протягивает цветы. Такую картину наблюдали в Международный женский день на дорогах города Канаша. Стоит отметить, что подобная поздравительная миссия в рядах инспекторов дорожного движения города Канаша продолжается вот уже на протяжении 5 лет. В этом году она прошла совместно с радиостанцией «Радио родных дорог» в лице Ольги Андреевой и съемочной группы Канашской студии телевидения. Милые и красивые женщины, поздравляем вас с Международным женским днем. Желаем вам семейного благополучия, счастья, крепкого здоровья. С праздником вас! Цветы, флажки, наклейки, а также добрые пожелания счастья и любви не могли не растрогать милых дам. Милые женщины, поздравляю вас с праздником весенним 8 марта. Желаю вам быть всегда счастливыми, красивыми, любимыми. Порядка 50 цветов и букетов были вручены представительницам прекрасной половины человечества просто за то, что они женщины. Наиболее бурно и весело на неожиданную остановку автотранспорта отреагировали пассажиры. Всем женщинам были вручены тюльпаны. Дорогие женщины, поздравляю вас с 8 марта. Желаю вам всего хорошего, уюта, тепла в доме, счастья, успехов. Будьте всегда красивы и желанны. Как говорится, дорог не подарок, а дорого внимание. Несомненно, в этот весенний день как минимум 4 десятка женщин получили знаки внимания. Ирина Константинова, Павел Шевченко, Павел Павлов. Вести недели. Россию строить молодым. Во Дворце культуры прошел 6-й городской фестиваль работающей молодежи «Юность Канаша». На праздник прибыл депутат Государственной Думы Российской Федерации Николай Малов. Подробности в сюжете Павла Шевченко. Те, на кого ложится великая ответственность, судьба и будущее России – это наша молодежь. А для этого необходима преемственность опыта поколений. Это в своей речи подчеркнул Николай Малов. И, конечно, глядя на все это, у меня нет сомнений в том, что у нас, у города Канаш, жителей Канаша, Республики Чувашия, конечно, есть будущее. И будущее мы связываем непосредственно с вами, дорогие ребята, с нашей молодежью. Тут рядом сидят с вами, бок о бок. Не поворачивается у меня язык сказать ветераны. Наверное, более правильно будет сказать, Геннадий Иванович, это мэтры нашего творчества, искусства, потому что глаза светятся, сияют, улыбки никогда не сходят с их лиц. Это здорово. Это говорит о том, что нам есть на кого равняться, с кого брать пример. Совсем скоро ребятам предстоит окунуться во взрослую и самостоятельную жизнь. Дабы они смогли внести свой вклад в общее дело развития страны, необходимо создавать условия. Все двери перед вами открыты. Сегодня много делается для создания рабочих мест. По городу буквально в течение 2 месяцев будет принято решение о создании территории опережающего развития. Что это такое? Это будет льготное налогообложение для вновь пришедших инвесторов. Для вас это, соответственно, рабочие места. Праздник был украшен вокальными и хореографическими выступлениями участников фестиваля.
Павел Шевченко, «Вести недели». На этом наш выпуск завершен. Удачной вам недели. До свидания. Гипермаркет оптовых цен «Светофор» приглашает за покупками. Свежее мясо, копчености, колбасы. Низкие цены всегда. Свинина 159,90. Сыры известных производителей. Прилавки порадуют многообразием видов, широким ассортиментом товаров. Здесь приобретете все, что нужно для домашнего уюта, праздничного стола или что-то лично для себя. Как вам магазин «Светофор»? Очень хороший. Я тут сегодня второй раз пришла. Все по низким ценам. Очень качественно, вкусно. Вот конфеты беру, 2 коробки аж, думаю, подарю. Хожу на лечение, думаю, медсестрам подарок. Мы всей семьей уходим в этот магазин со всеми подружками, друзьями. И сюда еще будем ходить и ходить. Спасибо большое этому «Светофору». Все такие низкие цены, как раз нам, пенсионерам, по карману тут. Бытовая химия, техника, постельные принадлежности, детские игрушки. И, конечно же, выберите подарок своим родным и близким. Весна – время перемен. Гипермаркет оптовых цен «Светофор» приглашает вас за умными покупками. Приходите, выбирайте, экономьте вместе с нами. Гипермаркет оптовых цен «Светофор» находится по адресу город Канаш, улица Котовского, 4. Телефон 8 83533 2 30 50.